Видишь, Марин? Объясняй, как тащить только. Подойти? Это не надо, все, тащи, подсеки маленько. Давай, доченька. Тяни, тяни. Надо было подсечь, Марина, видишь, клюет, надо дернуть ее маленько сначала. Я сама уже забыла. Забыла. Нет, ты ближе подойди вот сюда. Идет хоть нет? Идет, идет. Мама, не помогай. Давай. Давай, Соня, чтобы рыбу поймала. По-моему, там уже ничего Не идет? Значит, сошла у Сони рыба. нет. Она болтает ей сильно. Это вода холодная. Давай, доченька, давай, тяни. Идет, по-моему. Идет, Соня, давай, тяни, тяни. Ближе подойди сюда. Соня, давай, давай, тяни, Давай, тяни. Подъязок, Соня, тяни, тяни. Тяни, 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 тяни. Ой, молодец, доченька, подъязка поймала. Иди. Ближе. Твоя рыбка, доча. Твоя рыбка, молодец. Видишь, какую рыбу ты поймала, Соня? Подъязка. Ну-ка, улыбнись. Вот ты моя красотка, ладно. Первая рыба Сонина.